75-летию Великой Отечественной войны, славным ветеранам, подарившим миру жизнь и счастье, посвящается. Добрый день, дорогие друзья! И Сэнс, Кадрляда Сларки, Янку Наклар. Мы приветствуем вас на битве хоров. Опять война, опять блокада. А можно о них забыть? Я слышу иногда, не надо раным бередить. Чтоб снова на планете мирной не повторилось той войны. Нам нужно, чтобы все на свете об этом помнили, как мы. Киткен Шокта и Китляр Сулышка. Буб-буш, Блок-Колды и Хата. Кахер Сухаш, Уйлар Натугель. Кеше Гумерлен Югалта. Койдыгы, солдатлар, сіз койдыгыз, хатырларды гыны бұрсадым. Время героев по самому высшему праву. Ты подарил далеким и близким годам доблесть и славу, и долгую добрую память. Время героев, а что ты оставила нам? Ты нам оставила ясное небо отчизны, дом и дорогу, и ласковый хлеб на столе. Нам оставила самое главное – радость, жизнь на мирной, счастливой земле. Песня. В ней живет история нашей Родины, нашей отчизны, неповторимые судьбы ее героев. Песнь, много песен сложно в годы войны, и не меньше послевоенные годы песни рассказывают о наших переживаниях и чувствах. Thank you.
Ее согреет.
Есть!
большая сила. Она бесстрашная в бою, всех недругов разбила. И песни мы о ней поем, о доблестных походах. Она хранит наш мирный дом, покой, труд народов. Родная армия сильна в боях, непобедима. На страже Родины она стоит несокрушима. Thank you.
хотел.